Итак, ребят, снова будем бороться со скрипом. На кочках скрипит, но судя по всему от пальцев. Короче, выкручиваем, звездочка Т40. Вот. Выкручиваем полностью. Попробуем от шприца натянуть. Я уже одну натянул, в принципе, без проблем. Там есть свои нюансы. Ну, также заглядывайте ко мне на канал. Вот эту фигню можно регулировать. То есть вверх, вниз, влево, вправо. То есть, кто думает, что это невозможно, это возможно. Возможно, ссылку прикреплю на то видео, где я регулировал. Ну, в общем, откручиваем это все дело и идем в гараж. Итак, ребят, поехали. Вот такой 5-кубовый шприц. Так он налазил проблематично, но там есть некоторый нюанс. Сейчас попробуем с нового шприца. Ну, отрезаем, естественно, соответственно. Так, это уже старая втулочка. Так, вот эту жопку отрезаем. Так, если неровно, чуть можно на ноготе, ну, я думаю, не суть важно. Там вот, примерно плюс-минус. Теперь вот разбираем, да, ее здесь. Пластмасска, шайбочка, еще, ну, и вот так вот это дело выглядит. Вот она, старая, раздроченная втулочка. Так, вот она, новая. Она вот так вот просто, да не, налазит. В принципе, туго, но налазит. Ну, я как делаю, вот он фен малеха подогрел. Так, ну, сейчас я, кстати, вот этот мазану. Думаю, что не будет. Смазка консистентная любой. Это 158-я, это не суть важно. Вот теперь грею вот это вот чуть-чуть. Там без фанатизма. Оно будет легче одеваться. Вот. Раз. Без проблем. Сейчас отрезаю вот тут вот. Аккуратно. Так. Ну, в принципе, прям идеально. Все. Смазал, все, иду ставить на место. В принципе, логика понятна, думаю, всем. Собираем вот так вот. И идем ставить на место. И так со всеми. Опять же, я покатаюсь пару дней, тройку. Но я думаю, это в первые часы будет понятно. Я таксую по таким дорогам, что пришлось выучить все молитвы. И с Иисусами, и с Буддами, там совсем, короче. Вот что такие дороги, что мама не горюй. Я думаю, в первое время я это пойму. Так, ребят, ну все, везде поменял. И двери стали лучше закрываться. Вот. В чем прикол? Скрип идет, но есть спор. Либо это вот от этих резинок, да, идет звук. То есть опять я замечал, например, когда влажная погода, дождь, там, то все, видимо, смазывается что-то, либо здесь, либо там. И шум уменьшается. Как долго стоит сухая погода, шум увеличивается, скрип. Вот сейчас скрип стоял сильный, довольно на кочках. То есть эти я не трогаю. Чисто вот эти поменял. Ну, проверю, послушаю. Че кого обязательно, но если будет все норм, я это видео выкладываю. Вот, и обязательно, как всегда, заглядывайте в описание. Возможно, в будущем будет какой-то лучший вариант. Я на него оставлю ссылку, либо же как-то сориентирую вас. Ребята, я уже проехал, короче, километров 100. И забыл обратить на это внимание. Но я бы услышал, я думаю. Блин, еду на асфальте, думаю, сейчас на грунтовке, где буду, послушаю. Ну, я проезжал, там много грунтовок было, кривых, короче. Блин, ну, это конкретно выясню, сейчас еще покатаюсь. Еще что хотел добавить. Там какой нюанс, я не показал это в видео. Там вот эта втулка, помимо того, что она снаружи раздолбана, да, вот эта штатная, пластиковая, она еще сама по себе болтается на этом, на пальце, на самом, на втулке пальца. Болтается, то есть там внутренняя часть тоже раздолбанная, вот. А вот этот шприц очень-очень плотно налез, вот. Возможно, это как-то хорошо, как бы, вот. Ребят, ну вот вспомнил, еду. Тут же, ну, качкара, короче, то все. Ну, помимо грохота подвески, у меня там рейка ушатанная. Чтобы рейку там, ее надо отремонтировать, скорее всего, потому что оригинальная рейка, блин, стоит как полмашины вот этой бэушной, блин. Ну все, скрип с дверей ушел, он был в натуре квадро звук, блин, со всех дверей он оттуда. Я думал, резинка все-таки, вот эта верхняя уплотнительная, блин, но не резинка это. Это вот эти, наверное, втулочки, вот. Ну сейчас он, качкара прям, ну качкара пока маленькая, ну я знаю, я уже прокатился. Только грохот подвески, короче. Сейчас найду, прям вообще лютая будет. Ну вот, яма такая, пипец. Только грохот подвески, всего. Значит, это оно, ребят, прикиньте. А я эти резинки намазываю всякими смазками, херясками. Вот, а люди садятся, и ну иной раз рукой там докоснуться. То есть все. Так вот. Посмотрим, насколько хватит, я это пишу в описании, только ненадолго. Пластик уж рознь. Ну, как вариант. Я думаю, в таком домашнем использовании надолго хватит. В режиме такси, конечно, меньше. Но тем не менее, с вас лайк.